что встреча у вас будет происходить в частности в формате свободного микрофона, то есть вы, согласовываете, это, соответственно, с Давидом, с по поднятой руке, можете подойти к микрофону, обращая ваше внимание, который стоит в зале, и задать любой интересующий вас, вас вопрос. Встречайте, друзья. Спасибо, благодарю. Я все-таки спешу вниз, несмотря на то, что грузины горный народ и любим находиться на высоте все-таки. В первую очередь благодарю за возможность э, организовать сегодняшнюю встречу, выступить перед самой критичной и сложной аудиторией, студенческой аудиторией, я бы сказал. Э, намного сложнее, кстати, школьный возраст, а потом сложно со студентами общаться. Тот человек, который сможет заинтересовать э, школьников э, э, на все, так сказать, такие занудливые темы, как реформы, Строительство современных систем и так далее, то он сможет добиться всего, я думаю. Но со студентами уже легче. В первую очередь, для меня реально очень большая честь находиться в этом университете, поскольку, несмотря на традиции этого университета, технологические традиции, это вторая встреча уже, которую мы проводим в Харькове, я считаю, что молодежь – это залог будущего и успеха, и главный драйвер, и мотиватор любых изменений в, государстве, в любом государстве, особенно в Украине. Харьков всегда был меккой знаний, мекой молодежи. Эта молодежь кажется нам пассивной, хотя молодежь стала мотиватором и движком самой большой антикоррупционной революции Европы за последние десятилетия, имею в виду последний Майдан. Когда меня спрашивают, вот какая роль у молодежи, как можно мобилизовать молодежь, это само по себе обычно происходит. То есть молодежь невозможно мобилизовать. Молодежь э, сама находит всегда драйв и романтику, и э, пустые какие-то монологи политиков ей обычно не интересны. Вы сами знаете, что лучше для страны. Поэтому для меня всегда было важно выслушать ваше мнение, как вы видите это будущее. И хочу воспользоваться возможностью и спросить, не заинтересованы ли вы организовать в Харькове где-то после Нового года, поскольку нужно время для организации, большой молодежный форум будущего, где вообще не будет политики, она будет отсутствовать, но будут в основном технологии, современные взгляды и концепции развития Украины. В глобальном контексте будет экономика, будут технологии, мы пригласим успешных уже состоявшихся э, студентов или молодых украинцев, которые за границей или в Украине достигли определенного успеха. Я думаю, что эти два дня этот молодежный форум очень сильно и интересно о себе заявить. Так что, если есть сторонники, поднимите, пожалуйста, руку. Мы готовы будем организовать. Спасибо. В первую очередь, хочу задать один вопрос, пока мы начнем значит, нашу дискуссию. И причем в любое время вы можете поднять руку и задать вопрос, чтобы мое выступление звучало монотонным. Какой вы видите Украину спустя 10 лет, например? Какой вы рисуете себе эту прекрасную страну? Какой она хотелось бы, чтобы была? Андрей, можно садиться? Я тут продуваю чуть-чуть. Отсутающий? -чуть. Меня зовут Игорь, я вижу Украину через 10 лет независимой страной, которая развивает аграрную политику и станет очень богатой за счет сельскохозяйственной продукции, потому что у нас куда не ставь палку, везде прорастет. Как бы. У нас очень богатый чернозем, и не надо никакой нефти, у нас есть как бы сельское хозяйство. Вот. Ну, ну такое мнение. независимая страна, которая не, ну, от Запада, я и Востока никак не вывезет. Благодарю. Спасибо. Еще? Хотела бы доверить, наверное, что через 10 лет страна была просто обновленная в плане власти. Потому что все, кто 25 лет у власти находится, мне кажется, это безнадежно. Вот через 10 лет просто хотелось бы, чтобы она была просто новой, обновленной и честной. Еще? девушка на самом деле сказала, о мы, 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 мы с ней полностью согласен, да, чтобы старые схемы, как называемые, да, как да. были раньше, они были искали что ли, так вот правильно ага. То есть ну, яркий пример этому полиция, да? Это довольно-таки серьезный шаг к изменению самой системы, да, вот принципа построения власти. Ну, это один из самых серьезных шагов, на Эту тенденцию нужно держать. Да, там она не всегда работает, там не всегда так, как хотелось бы, но это начало. Кстати, в продолжение, спасибо за ответ вашего ответа. Вчера меня первый раз в Украине оштрафовала патрульная полиция в Харькове моего водителя, то есть который забыл включить фары ночью. И я на самом деле вернулся в прошлое, у меня было дежавю с грузинской патрульной полицией, когда супер гипермотивированный патрульный инспектор где-то. Протяжении 20 минут объяснял моему водителю о сути его правонарушения, потом и написал отчет, но это чуть-чуть затянулось. Но он был с таким энтузиазмом и таким так счастливым, что я прям ну, захотел, чтобы меня еще раз застраповали, потому что ну, это как-то очень цивильно все выглядело. Спасибо. Еще? <сёква> я просто хотела добавить выступающим, что я вижу Украину, ну как и Соня, автоматизация, 85-90%. Это вот эти все честности автоматически просто Да, спасибо. Вот чисто технологически я <как> сути. Чтобы власть была для народа, а не народ для власти. Спасибо. А как же сделать, чтобы вот это все, о чем мы сейчас говорили, состоялось, чтобы это получилось? Чего нам не хватает? Активность молодежи еще. каждого из нас лучше. А же плохие? Что-то Коррупция. Борьба с коррупцией. борьба, в принципе, уже продолжается сколько лет. После независимости Украины 25 лет. Я иногда шучу, что если собрать все антикоррупционные наработки всех международных экспертов наших специалистов, чиновников, которые накопились за эти 25 лет, мы эту зиму точно переживем, топлива на эту зиму ну, нам хватит, если, если это все жить. И, наверное, не хотелось бы, чтобы Украина оставалась как-то бегой экспертов тоже, да? То есть, в чем заключается трагедия и вот этих западных экспертов, их все время приглашают для видимости, они приезжают, что-то пишут, и платят за это зарплату, да, или какие-то передеем, так называемые, за проживание, там, за... Потом они уезжают, когда все остается, все жмут друг другу руки, и все а об этом забывают, да? То есть я думаю, что как раз все то, что мы сегодня перечислили, это очень быстро реализуемо. И для этого даже не нужно и не надо десятилетий. Вот. Последний скандал, например, связан с электронными декларациями. Да, ну, это фантастический пример, фантастический пример, на самом деле это холодная вода, ледяная вода, которым облилось еще раз общество. Общество, которое стояло и выстояло два Майдана, которое поменяло власть, которое отразило буквальную агрессию, военную агрессию самого агрессивного и большого, так сказать, и опасного агрессора сегодня в мире, так сказать. И вдруг получилось так, что мы все увидели, узнали, что нами опять же управляют абсолютно безбашенные дураки, потому что по-другому их назвать нельзя, которые просто сидят и пытаются найти выход, как замаскировать миллионы в причем, что как-то в будущем, и не задавали вопрос, откуда у тебя есть классный, соответственно, новый. а откуда у тебя у твоего сына там... На твоем сети оформлена какая-то новая там, вилла, например, или и так, так далее. То есть это очень здоровый процесс, несмотря на то, что я всегда говорю, что технические решения политических проблем, они всегда сложные. Но в Украине этими техническими шоковыми, терапии, шоковыми такими волнами все-таки нужно раскачать ситуацию до той степени, пока здоровая часть общества не мобилизуется и не решит обновить элиты. Да? Поскольку у меня такое впечатление, что наша политика похожа на рулетку определенную. То есть вы все меняете власть, но ментальная модель бюрократии, она остается одной и той же. То есть как рулетки меняются имена, но ментальная модель государства остается неизменимой. В Украине уникальный, уникальный случай, когда общество, вот вы студенты, преподаватели общества, намного обележает правительство и власть и вы намного инновационнее, чем, значит, сама система, которая этому противостоит Это у прекрасных например, развитие IT-индустрии в Украине. Ко всему, к чему не прикасалось государство в Украине, это все расцветало. Вот Янукович, наверное, тогда они не понимали важность IT-сферы, индустрии, как-то не трогали, так не дергали, не понимали, насколько это прибыльно и насколько это сфера будущего. И вот эта сфера даже Блия Януковича сюда. Сейчас уже правительство, это правительство догадалось, что вот это что-то интересное, начали уже ждешь. Да? То есть мы сами сторонники, чтобы идти там чисто от политики, мы сами сторонники чисто либеральных э, подходов, либерализации систем. Когда нас спрашивают, вот какую идеологию вы поддерживаете, ну хорошо, мы право но это никому ничего не говорит. Да? Это говорит о том, что мы сторонники убрать и убить и похоронить, в конце концов, советский или постсоветский культ чиновника Украины. Что означает этот куль чиновника? Что чиновнику всегда все поклоняются или должны поклоняться. Что быть чиновником ⁇ это, это привилегия, а не ответственность. То есть у тебя автоматически возникает возможность попасть, как, например, в список корпуса. Uh, у тебя появляется возможность uh, там, завести новых друзей, политические связи, жениться, может быть, или выйти замуж, uh, может быть, там, uh, uh, соработать заработать пару миллионов для того, чтобы не переживать о реформах, для не переживать где вы все будете продолжать свое обучение и образование, когда кто-то может своих сыновей, например, в краткосрочной перспективе уже отправить в самые лучшие вузы и так далее. Да? Вот, вот этот куль чиновника, в принципе, мешает всему остальному. И бизнес уже пытается как-то построиться под этот куль чиновника, поскольку ну, им деваться некуда, никто не хочет, чтобы им создавали определенные проблемы. Но вот мы, старой, мы противники этого всего. Мы считаем, что Украина, у богатой страны, о которой вы говорили, которая имеет большой запас чернозема, а самое главное – интеллект. Самый главный ресурс Украины – достояние – это интеллект и люди, и народ на самом деле. Я помню выступление Каха Бандукидзе три года назад в Киеве. Он встречался с молодыми студентами и с ограниченным образованием, которые учились в магистратурах, в докторантурах за границей. Они создали определенный клуб и попросили встречу, организовать встречу с Кахой. И там возникали вопросы, вот потом у Каха, вот у нас же такие э, великолепные, незаменимые заводы в Украине, которые выпускают уникальные машины, трактора, там комбайны и так далее, и так далее, и коснулись той темы, где он был очень силен. И он так э, закрыл глаза и говорит, если вы не перестанете так обожать заводы, это вас погубит. Так что залог успеха не в заводах, а на самом деле в интеллекте. Этот университет выпускает и создает интеллектуалов, которые сегодня могут соревноваться сумами, например, в Китае, в Малайзии, в Польше, в Америке, в Канаде и так далее. Да, сегодня мы же живем в эпохе, где через несколько лет университеты могут там, сократиться до, до, до единиц. И образование как-то полностью может перейти в электронное. Да, может такое произойти. Может много профессий вообще не существовать, например. И так далее. Так что вот в этом глобальном соревновании умов Украина, я думаю, что может одержать большую победу. Просто почему-то мы сами декларировали, что вот, например, в образовании, в плане образования, мы отказались от международной конкуренции. Я не знаю почему, из-за того, что я знаю, почему, потому что нет идеологии единого понимания, куда вообще двигается развитие Украины. Вот как мы можем сегодня соревноваться с тем, чтобы, например, в Польше не утекало 50 тысяч украинских студентов от которых самая большая вероятность, что они останутся больше, поскольку украинцы больше очень выгодны. Поляки на украинцев не смотрят как на беженцев, например, как французы или немец. Сейчас, когда мы разговариваем, говорим о виза-либерализации, конечно, она ее не будет, потому что на нас, на бедную страну, смотрят как на беженцев потенциально. Ну, не сирийских, конечно, но все равно людей, у которых финансовые проблемы и которые хотят сбежать от нашей страны. А поляки понимают, что Польша, тоже прошла эти этапы, и украинцы как раз менталитетом э -э, европейской, э -э, европейской э -э, культуры, значит, языком и так далее, и трудолюбивостью им очень, очень сильно подходят. И это самый молодой и хороший интеллект, который они просто высасывают, да? И мне это очень нравится. Мне также не нравится, что 250 миллионов долларов, мы как раз сегодня обсуждали, 5 миллиардов гривен уходит абсолютно никуда, имею в виду стипендии. И мне также не нравится, что... С вами, с молодежью, никто не разговаривает с политикой. Почему? Потому что молодежь обычно пассивна на выборах. Они голосуют на, э, на выборах. И политики приняли очень прагматичное решение. Политики же прагматики вас. Они разговаривают с вашими бабушками и дедушками. Вместо вас. Основные посылы это посылы с селом и социальная тематика. Кому-то социальные льготы, тарифы и так далее. А кто же со студентами разговаривает? Что с вами будет? Какая перспектива трудоустройства? Какая из перспектива дальнейшего обучения и образования? Где вы можете найти свое место и вообще как выглядит современная Украина? Почему-то все забыли о вот этой функции Украины и вот о общем, общем понимании, куда мы все должны двигаться. Вот на молодежном форуме, который мы хотим организовать, мы хотим понимать эти темы. Меня вот, например, очень интересует, почему Украина, например, Львов или Харьков или... Ужгород не может стать таким же международным пяточком аэроперевозок, как Стамбул, например. Вот почему. У нас великолепная географическая локация. Страна фактически как соль врезана в Европу, в сердце Европы. И Закарпатия, которая почему-то все ассоциируют с гуцулами, какими-то, горными людьми, с тяжелым характером, с чанами и прекрасной природы, никто не воспринимает как центр перевозок, туризма и современный логистический или инфраструктурный центр, который будет связывать с Европой. Да? Но я не, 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 не припоминаю хотя одного министра за последние три года, или премьер-министра, который поехал бы в Закарпатье, провел бы там на Раду и посмотрел бы, ну, в каком состоянии там аэропорт, дороги, через сколько можно добираться с одной точки до другой и так далее, и так далее. Да? То есть, очень простые решения могут очень быстро произвести определенные прорывы и приоритетизации. Так же, как и в стипендии студенты. Поднимите руку, кому хватает 800 гривен на проживание просто. Никому, да. Нету ни, никакой дифференциации, кто нуждается в этой стипендии реально, а у кого есть возможность. Потому что, ну, все же получают. У кого-то семья достаточно обеспеченная, и он не нуждается в 800 гривнах. Для этого, ну, это на самом деле серьезные деньги, и очень помогают. Это, да? Но 250 миллионов долларов ежегодно уходят никуда. Сколько стоит, по-вашему, образованию, например, э, в Кембриджском университете или в Колумбийском университете, или в технологических университетах годовое обучение в год? 45 тысяч долларов в год, да? Представьте себе, сколько тысяч студентов может государство отправлять на, на год или на двухгодовые магистратуры, если они сами смогут пробиться и попасть в этот университет, и финансировать обучение при условии, если они вернутся обратно и будут работать на Украине, Не на госслужбу, не надо всех впихивать в эту госслужбу, это автоматически и само собой это произойдет. Что просто вас не терять, и как-то мотивировать. Да? То есть надо дать студентам возможность. Что ты сегодня выбираешь? Копейки сегодняшние или завтрашнее будущее. Так что вроде звучит все просто, но вот я тоже не понимаю, что заколдованный круг такой, который как-то не, не дает возможность тем, которые принимают решение э, как-то вот улучшить эту ситуацию. Да? Кто-то говорит также, вот вы упоминали землю, землю украинскую. Да? Но я понимаю, что это сенситивный вопрос. Но вот сегодня мы обсуждали, почему я, имея возможность, не могу сегодня купить землю в Украине, если не могу в Швейцарии купить. У швейцарцев тоже Чернозем прекрасная плодородная земля. Даже иногда, мне кажется, что кто-то причесывает в Европе эти земли, как-то вот там все красиво, даже деревья как-то правильно растут, да, вот в Австрии, в Германии, вот почему деревья там прямые, а у нас нет, да, вот возникает этот вопрос, и трава такая красивая и так далее. Там я могу купить землю, почему нет? И продать ее могу. А что, много земли у швейцарцев, что ли? Нет? Так что от соска надо как-то уходить, да, мы э, ничем не хуже, чем турки, я не привожу пример там, Германии или Австрии, или Малайзии, или Сингапура и так далее. Мы тоже большая страна, и даже большие страны производили такие быстрые и эффективные прорывы, в том числе технологические. У нас недорогая и квалифицированная рабочая сила, которая разговаривает на нескольких языках, большая территория и уникальный просто хаб для производства. Почему в Турции выпускается, например, Половина европейского автопромышленности выпускается в Турции. Citroen, Fiat, Renault, Volkswagen, что, что, что еще, чтобы что не забыть. Toyota даже собирала в Турции машины и так далее. Да? Так что я думаю, что все будет хорошо. Для этого нужно просто кристаллизировать и создать...